дорогие друзья! С вами мы, проект «Эхо Баку», и у нас сегодня гость. Он давно у нас не был. Это Элхан Шайноглу, директор Центра исследований «Атлас». Я совсем недавно для себя открыл, что Элхан может выступать и по-русски. Я этого не знал, хотя мы с Элханом 30 лет дружим. Элхана я очень люблю, ценю на самом деле, и 30 лет дружим, мы с ним на «ты», так что вот, общаемся мы так. Элхан, кроме того, что мой личный друг, Элхан еще очень крутой специалист по международной политике. Опять-таки. Вот. И я безумно рад его видеть в эфире Элхан. Элхан, приветствую тебя. Спасибо огромное, что принял приглашение. Добрый день, Мэшем. Спасибо за добрые слова в мой адрес. Вот. Взаимно Элхан, все. начнем с главного. Знаешь, на самом деле, в последние дни мы как бы, с учетом того, что все темные дела творятся ночью, ложимся спать в мысли о том, что ночью начнется война между Штатами и Ираном, и к утру просыпаемся, смотрим, что нет, слава богу, еще не началась. Она близко в перспективе, как ты думаешь? Но дату сказать очень трудно. Да, да, да. Может завтра, может послезавтра начнется война. Может сегодня вечером ударят по каким-то военным объектам Ирана американцы. Но то, что ситуация очень сложная, напряженная, и военный корабль как бы находится рядом с Ираном. То есть все это показывает, что американцы уже подготовились прилично, и есть какие-то цели, по которым они ударят. Но главный вопрос не в этом. Главный вопрос в том, что после этого. Алло. Да, да, я слышу и Да, вижу, да, я просто, чтобы слышно. Да, ты да, да. говорил. Да. Главный вопрос в том, ну, ударят, а после что будет? Есть несколько вариантов. То есть, американцы, первый вариант, американцы хотят уничтожить иранский режим, это первый вариант. Второй вариант, они хотят трансформировать эту власть, как было в Венесуэле. И третий вариант, расчленение Ирана. Я думаю, что американцы выбрали, наверное, второй вариант, как они сделали в Венесуэле. Сначала украли Мадуро, президента этой страны, потом администрация Трампа начала работать с той администрацией, которая руководит сам Мадуро. То есть Родригес все еще остается на своем посту, и без проблем Трамп с ними контактирует. Даже Трамп был против того, чтобы лидер оппозиции Венесуэлы стал руководителем этой страны. То есть такой же сценарий, наверное, подготовили в Вашингтоне, что этот режим уничтожить очень сложно. И, есть власть, есть военизированные силы, но можно как-то реформировать эту власть, если убрать руководителей корпуса стражи исламской революции, если убрать духовного лидера, то можно контактировать с другими лицами, которые будут управлять страной, но потом они должны выполнить требования Вашингтона. Есть несколько требований, что Иран должен прекратить обогащение урана, это во-первых, и должен открыться, чтобы показать, что действительно они не занимаются обогащением урана. Второе, они должны прекратить поставки оружия и финансов таким группировкам, как Хизбуллах и Хамас. Да, и после этого даже Америка может пообещать новым властям, что они уберут санкции, и уже Иран сможет продавать свою нефть и газ. Я думаю, что американцы выбрали именно такой путь. Получится или не получится, это сказать сложно. Но я думаю, есть еще сценарий Ирака. Вот некоторые говорят, со мной даже здесь спорят, что Иран великая сила, и Америка не может победить, у них там сильные военизированные группировки. Но в Ираке тоже была сильная армия. А что случилось, когда американские войска вошли в Багдад? Иракская армия остановилась. Потом было выявлено, что многие генералы были куплены Центральным разведывательным управлением Америки. Я думаю, такой же процесс сейчас идет в Иране.
Наверное, имеются какие-то связи американцев с какими-то генералами из КСИР. Вот вчера была такая информация, что бывший президент Ирана Хасан Рухани и бывший министр иностранных дел Зарифи были приглашены и привезены в структуры КСИР. Есть два варианта. Что или они подозревают, что американцы уже с ними контактируют, что после того, как они уберут главных лиц нынешнего режима, они хотят поставить во главе этой власти или Рухани, или Зарифи, или наоборот. Руководство КСИР, Корпуса Стражи Республики, Исламской Республики и Верховный Духовный лидер, используя усилия этих реформаторов, в кавычках, скажем, Рухани или так, Зарифи, пойдут на контакты с американцами, что вот не надо воевать, мы можем выполнить ваши условия. И вот есть два варианта. Но я думаю, что Трамп уже нажал на кнопку, то есть военные действия начнутся, но срок сказать очень сложно, когда это все начнется. Ты думаешь, может речь идти о полноценном наземном вторжении в Иран? Наземно я исключаю. Я не думаю, что американские военные могут напасть Я на просто Иран, потому напомнил что Ирак, и в Ираке была наземная операция, поэтому... да, в Ираке, но в Ираке была у них гарантия того, что армия Ирака не будет воевать. Так и случилось. Они 2 недели купили только многие, воевали, да. да, купили всех основных генералов. Если они смогут купить и генералов КСИР, то наземная операция тоже возможна. Но пока я думаю, что будут точечные удары по военным объектам Ирана. И другая цель американцев, что после этих точечных ударов опять в Иране начнется какие-то возмущения народов, они выйдут опять на улицы. Потому что, вот, скажем, когда была война Израиля с Ираном, когда Израиль ударил по Ирану, потом американцы ударили, у руководителей Ирана было такое решение, что они смогут объединить народы Ирана против общего врага. Вот возьмем 79 год, когда была исламская революция, когда еще новая власть пришла, но она еще не укрепилась. Началась после года прихода их власти, началась война с Ираком, которая продолжалась 8 лет. То есть эта война дала им возможность новым властям в Иране объединить все народы против общего врага. Хотя первый год власть еще была слаба. И во-вторых, они смогли, используя это военное действие, уничтожить всю другую оппозицию в Иране. Кого-то ликвидировали, кто-то смог уехать в западные страны. То есть, наверное, лидеры Ирана думают так же, что если они смогли это сделать в 88 годах против Ирака, они смогут опять объединить народ против общего врага. Но я думаю, это ошибочно. Почему ошибочно? Вот когда Израиль ударил по Ирану, они могут так же думали. Но что случилось? После нескольких месяцев народ Ирана вышел на улицы, страшнейшая инфляция. Они же не решают экономические проблемы. Вот Да. почему вышли на улицы базар в Тегеране? Они не с политическими лозунгами вышли. Первое, инфляция страшнейшая, экономические, социальные проблемы. Потом уже стали другие лозунги политические. Но эти вопросы еще не решены. Власть в Иране не сможет решить эти вопросы экономические, пока существуют санкции. А чтобы убрать санкции, власть в Иране должна скорректировать свою внешнюю политику и политику безопасности. А она на это не готова. Я понял. Хорошо. Окей. Тот вариант, который вот в азербайджанских соцсетях больше всего варьируется, да, естественно, мы догадываемся, что как то, что ты назвал третьим вариантом, расчленение Ирана. Насколько это вероятно? Но мы понимаем, что против этого должны выступать региональные игроки, в первую очередь Анкара. Вот, Да, ты будет прав. против этого. Против этого будет внешние силы. Китай наверняка будет против этого, против появления такого нового тюркского государства. А американцам это интересно или нет? Европейцы наверняка будут против этого. Вот, русские будут против этого. Американцы как?
Я думаю, что американцы также против расчленения Ирана. Ведь в истории это же уже было. Когда вот в 45-м году, в 40-х годах, когда началась Пищевари? Вторая мировая война, Иран же был маргинальным государством. Юг был под контролем Великобритании, войск Великобритании, а север был под контролем советских войск, когда была создана Южный Азербайджан. То есть, кто противился этому? Американцы тогда. Война кончилась, Вторая мировая, и первый вопрос в ООН был именно вопрос Ирана. Они потребовали от Сталина, чтобы Сталин вывел свои войска из Ирана. Англичане тоже вывели. И после того, как они вывели, вопрос Южного Азербайджана был закрыт. То есть тогда еще американцы были против расчленения. А Но извини, тогда была... пожалуйста, тогда Южный Азербайджан был под контролем Москвы. А Да, сейчас и другая так. ситуация. Да, и надо учитывать, что тогда Шах был союзником американцев. Да, Да. сейчас ситуация иная, но я думаю, что сейчас тоже американцы против расчленения. Расчленение может отвечать интересам, может быть, Израилю, потому что этот вопрос там изучается, иногда мы читаем их статьи, что расчленение Ирана отвечало бы интересам Израиля. Вы сказали о ситуации, Турции. Да, Турция против расчленения Ирана, потому что там может возникнуть какой-то курдский регион и может опять создать проблему для Турции. В Азербайджане есть двоякое мнение. Часть экспертов, но открыто об этом не говорят, но между нами, когда мы разговариваем, то есть часть думает, что трансформация Ирана отвечает интересам Азербайджана, чтобы была другая власть, которая не выступала бы против, например, Зангезурского коридора, дороги Трампа. Но есть и те, которые говорят, что расчленение Ирана может отвечать интересам Азербайджана. Если там будет создано Южный Азербайджан, какое-то государство или автономия, то есть мы будем граничить уже не с противоборствующей страной, а дружественной страной. И тогда уже, уже вопрос Зангезурского коридора может отойти на второй план. Если будет создан Южный Азербайджан, есть Аральский коридор. То есть этот коридор будет проходить через уже азербайджанскую территорию. Есть такие мнения, но я думаю, что да, война и вообще расчленение Ирана по-большому не отвечает сейчас жизненным интересам Азербайджана, потому что может возникнуть гуманитарный кризис. Нас 10 миллионов, а там 3 раза больше, чем мы. То есть, если будет гуманитарный кризис, вот в Сирии то же самое произошло. Да. Началась гражданская война, 5 миллионов перешли границу в Турцию, создала для Турции большую проблему, но Турция еще большая страна, у нее большое финансовое. А мы маленькая страна с населением 10 миллионов. То есть может возникнуть такой гуманитарный кризис, который не отвечает нашим интересам. Мгм. Хорошо. Окей. То есть получается, что... Ну, еще хотел бы добавить, что Израиль заинтересован в этом наверняка просто, чтобы появилось курдское государство под контролем Израиля, да? Ну да, уже много десятилетий Израиль считает курдов своими союзниками, но вопрос с курдами в Сирии уже закрывается. Они также Да. думали о сирийских курдах. Но новая власть Сирии очень грамотно вела внешнюю политику. Союзник Турции Аль-Шара имеет хорошие отношения с Трампом. И они согласились с Израилем, были переговоры в Париже, Ага. что Израиль взял контроль южного региона Сирии. Сирия не будет отвечать этим выпадам Западная Израиля. Голландия. Но Да. да, в ответ Израиль не будет мешать сирийским силам, когда они будут брать под контроль северный район. И сирийская армия уже взяла большую часть территории, которые контролировали раньше элементы РПК. То есть Израиль на это согласится. То есть, да, Израиль имеет какие-то контакты с курдами, но я не думаю, что если Иран будет расчленение Ирана, там создается какая-то курдская автономия, Израиль сможет их поддержать. И есть еще один немаловажный вопрос. То есть, когда была 12-дневная война Израиля с Ираном, 2 раза наше Министерство иностранных дел Азербайджана было заявление,
что когда вот вы бомбите иранские города, учитывайте, что в азербайджанских городах живут наши соплеменники, будьте внимательны. То есть вчера, например, Баку посетил министр иностранных дел Израиля. Я думаю, за закрытыми дверьми эта тема тоже обсуждалась. Но есть еще один вопрос. Вот сейчас сложное положение у Ирана, у властей Ирана. Где скрывается верховный духовный лидер, бункер или где-то еще в другом месте. Но вот в такое время Иран должен улучшить свои отношения с соседями, с Азербайджаном. А что случается? 2 дня тому назад заместитель министра иностранных дел Ирана побывал в Баку, встретился с нашим министром Джейхуном Байрам. И после встреч провел пресс-конференцию. И там у него был месседж, нам сделал месседж, что если начнется война в Иране, то есть война против Ирана, эта война выйдет за пределы Ирана. То есть этим месседжем он запугивает как бы нас. Что если против нас начнется военная деятельность, мы ударим по союзникам Израиля и Америки. С одной стороны, президент Ирана Пезешкян, который в прошлом году дважды побывал в Азербайджане и который имеет, мы даже можем симпатизировать ему, говорит о хороших отношениях, об общих проектах, а назначенный им заместитель, скажем, да, министр иностранных дел приходит в Баку и запугивает нас для их в таком сложном положении. То есть вот с такими заявлениями они еще больше ухудшают отношения с Азербайджаном. Да. Может, все-таки тогда не договорились Баку, поэтому выскочили такие заявления. И второй момент, что союзники Израиля, Америки, имеется в виду Азербайджан или заливные государства? Да, в основном они заливные государства, арабские страны, но всегда они, их сайты КСИРа всегда какие-то статьи пишут, какие-то информацию, что якобы, когда была война Израиля и Ирана, Израиль использовал территорию Азербайджана. Об этом всегда не пишут, и нет никаких фактов. Они, наверное, предполагают, что если начнется новая война, американцы или израильтяне опять, как бы в кавычках, смогут использовать территорию Азербайджана. Хотя никаких фактов нет, и это не отвечает нашим интересам, чтобы Израиль... Да, мы имеем хорошие стратегические отношения с Израилем. Да, после прихода Трампа в Белый дом у нас сложились очень теплые отношения с Трампом. Это факт. Но это не означает, что мы дадим возможность американцам или израильтянам использовать наши территории против Ирана. Это не отвечает нашим жизненным интересам и интересам безопасности. Но, к сожалению, та власть, которая существует в Иране, не верит этому. И против нас всегда они выступают. Вот недавно, вот после 8 августа, они всегда выступали против Зангезурского коридора. Если бы они так яростно не выступали, не было бы заинтересованы летать в Вашингтон и подписывать там новый документ под названием «Дорога Трампа». Но все это они сделали власть в Иране. И после 8 августа они как бы взяли перерыв, то есть не выступали против Зангезурского коридора. Но недавно было помощник духовного лидера по внешним вопросам, бывший министр иностранных дел и Белаяти. Интересный момент. Он вызвал посла Армении к себе, и, наверное, он подумал, что, встречаясь с послом Армении, он может послать месседж и Пашиняну, и нашему президенту, что он опять против Зангезурского коридора, против дороги Трампа. Но они не понимают, это уже реальность. Никакая страна, ни Россия, ни Иран не смогут этому помешать. То есть дорога будет построена, но главное, что Пашинян в этом году победил в парламентских выборах. Но я думаю, у него шанс есть опять победить. Мягко То есть эта говоря, дорога, видишь, шанс. да, иранцы не смогут этому помешать. Даже Россия уже принял этот факт. Принял этот факт, что не сможет помешать этому проекту. А некоторые члены иранского во власти все еще выступают против этого. Но это ничего не мешает, кроме того, как они испортили отношения сейчас не только с Азербайджаном, но и с Пашиняном тоже. Окей. По поводу трансформации власти в Иране такой вопрос. Иран трансформируется, становится светским государством, удобным для Запада. Что Да. происходит? Во-первых,
Иран в любом формате, даже, по-моему, в светском формате, больше имеет претензий к Азербайджану. Они же Азербайджан считают своей составной частью. Но достаточно смотреть риторику сторонников Шаха. Кстати, неподалеку от меня в Дюссельдорфе они сидят. Там риторика, что нет такого государства, как Азербайджан. Это временно отторгнутая часть Ирана. Вот. То есть появляется агрессивное государство, еще более агрессивнее, чем сейчас на наших южных границах, но который не встречает противодействия со стороны Запада, потому что дружественно. Это в отношении нас. В отношении Турции, Иран и Турция – это региональные соперники, да, но тут вместо Ирана, загнанного вот под санкциями в самое дно, появляется государство, которое стимул это развитие. И появляется такой мощный соперник Турции в регионе. Нам это не страшно? Ты прав. То есть этот режим в Иране или если придет во власть сын бывшего шаха Риза Пахлеви, ничего для азербайджанцев не изменится. Поэтому азербайджанцы в Иране это понимают. То есть в Баку тоже понимают, что нынешняя власть или изменится в лице шаха, ничего не изменится политики, региональной, может, политики. Но опасность будет существовать в том, что светская власть, измененная власть, уже будет дружить с Америкой. Да, уже да. Вот в этом кроется опасность. Поэтому, когда я говорю о трансформации власти, я учитываю тот факт, что роль азербайджанцев в Иране должна увеличиться. Да, сейчас нынешний президент тоже азербайджанец, и он выиграл во втором туре именно из-за того, что азербайджанцы проголосовали за него. Если бы азербайджанцы не проголосовали за него, он бы не смог выиграть выборы. То есть должна быть такая трансформация, чтобы Иран стал дружественной для Азербайджана страной, что азербайджанцы в Иране смогли решить свои вопросы прав там, языка и другие какие-то другие права. Понятно, что если шах вернется, и он объявит, уже становится светское государство, хотя это очень спорный момент, потому что мы знаем правление его отца, тогда еще было хуже для азербайджанцев. Да. То есть, когда я имею в виду трансформацию, я учитываю тот факт, что роль азербайджанцев в Иране должна увеличиться. И Южный Азербайджан должен получить какой-то статус, автономный статус или другой статус. Другая трансформация, я с тобой согласен, может иметь опасность для нас. Для Азербайджана они опять, да, будут, как ты правильно отметил, сторонники шаха тоже говорят. То есть не было азербайджанской государственности, Азербайджан должен быть присоединен к Ирану. То есть в этом вопросе азербайджанцев и Азербайджана отличия от нынешнего режима, от шахского режима никакого нет. Хорошо. Окей. Вот закрывая тему с ролью Израиля, да, расчленение Ирана, допустим, появление нового государства Южный Азербайджан, это насколько соответствует интересам Израиля? Израиль видит, что Светская Азербайджанская республика имеет с Израилем очень тесные отношения. Азербайджанцы в основном у нас в республике, даже в Иране самом, многие азербайджанцы не считают Израиля врагом. Израиль, то есть мало мусульманских государств, которые имеют с Израилем нормальные, хорошие отношения. Единицы. То есть Израиль имеет посольство, скажем, в Египте, в Иордании и в Казахстане, в Азербайджане. То есть несколько стран. А мы, не только оно имеет посольство в Азербайджане, мы уже сколько лет имеем стратегические отношения с Израилем. Мы продаем им нефть, покупаем у них современное оружие. Сейчас Сокар имеет долю в израильском компании. То есть Израиль видит, что Азербайджан для него хороший, скажем, не союзник, а хороший партнер, стратегический партнер. То же самое может подумать они, что если будет Южный Азербайджан, это тоже будет партнером Израиля.
А объединенный Азербайджан вообще это выгодно для Израиля. Я думаю, именно по этому аргументу, что в Израиле некоторые могут считать, что если американцы против расчленения, хотя Израиль и американцы союзники, но Израиль может быть выступать за расчленение Ирана и решить этот вопрос кардинально с Ираном. То есть Израиль может быть сторонником появления Южного Азербайджана. Так скажем, да. Да, хорошо. Перейдем к другой теме. Армяно-азербайджанские отношения. Сегодня появилась информация о том, что Ереван сообщил о том, что там вице-премьер сообщил их, мне вот фамилию уточнить, кто там, Жиженый что... газ. А? Жиженый газ. Да, жиженый газ и битум. Вот. Налаживаются поставки уже, регулярные поставки через территорию Азербайджана, жиженного газа и битума в Армению. Мы уже наступаем, можно сказать, в эпоху мира, да, получается? Эпоха Даже без мира. мирного договора. Даже без, ты прав, даже без мирного договора уже идет мирное строительство между двумя государствами. Это выгодно не только Азербайджану и Армении, это выгодно региону. Если все так пойдет нормально, и если Пашинян опять выиграет выборы, он изменит Конституцию, и, наверное, уже к концу года будет подписано мирное соглашение, я так думаю. И на этом уже Южный Кавказ можно уже создавать объединение, которое наши деды не смогли этого сделать 100 лет тому назад. А может у нас все получится. То есть мирное строительство идет огромными темпами. 3 месяца, 4 месяца назад никто бы не смог прогнозировать, что несмотря на то, что еще не подписано мирное соглашение, Азербайджан будет продавать горючие какие-то смесь или бензин в Армению. Но это сейчас идет, и российские какие-то товары из Казахстана через Азербайджан транзитом идут в Армению. Все это нормальный, хороший процесс. Но правительство Армении тоже хочет что-то продавать Азербайджану, это понятно. То есть радикальная оппозиция в Армении критикует сейчас Пашиняна за то, что они говорят, вы все время что-то покупаете у Азербайджана, но почему мы не можем продавать Азербайджан? Поэтому я думаю, что, может быть, на будущих неделях и месяцах мы тоже что-то будем покупать Да, у медь Армении. говорит о том, что мы можем купить у них. Да, это тоже нормально, чтобы открыто, скажем, это пойдет в пользу Пашиняну. То есть Турция и Азербайджан сейчас делают все для того, чтобы власть Пашиняна укрепилась. И если идет такая торговля, и Турция после этого откроет границу, будет дипломатическое отношение, это все будет в пользу не только Пашиняна, но и Армении тоже, я так думаю. Окей. Москва. Окей, Ну, допустим, они Москва, продули да, дорогу Мегре, но наверняка они не собираются продувать весь Южный Кавказ в целом. они уже, война в Украине, уже они не могут на другие конфликты как-то влиять или мешать. Венесуэлу они проиграли вчистую. Сирию Сирию, проиграли, да. Сирию проиграли, хотя завтра есть визит Аль-Шара в Москву, но это ничего не меняет. Сирия уже стала союзником Турции и имеет партнерское отношение с Америкой. Если Иран потеряет, никакой реакции по Ирану тоже в Москве не будет. Они не смогут защитить Иран. Что касается Южного Кавказа, они уже потеряли Азербайджан после того, как сбили наш гражданский самолет. Отношения уже испортились, и они никаких извинений, никаких компенсаций не будет. Это уже понятно. Об этом заявил даже Бастрыкин. Несмотря на то, что в прошлом году в октябре Путин, встречаясь в Душанбе с Ильхамом Алиевым, заявил, будут компенсации, виновники будут наказаны, но ничего не сделал, наоборот. Он изменил свою позицию. Бастрыкин сказал, что никаких компенсаций, вообще не будет никаких уголовных преследований. Это по приказу, наверное, Путина. Пока так все идет, отношения не улучшатся с Азербайджаном. Но Армению тоже начинают терять. То есть, что означает дорога Трампа?
Это означает, что Америка уже на Южном Кавказе, Америка в Азербайджане, Америка в Армении. И Россия не смогла на это что-то противопоставить. То есть, хотя, да, понятно, Москва не хочет терять Южный Кавказ, но все ресурсы идут, дипломатические, военные ресурсы идут в направлении Украины. А у Москвы уже не хватает тех ресурсов, чтобы заниматься Южным Кавказом, Центральной Азией. Хотя такие журналисты, в кавычках, как Соловьев или эксперт Дугин, все время говорят, надо заниматься с Арменией, надо заниматься с Азербайджаном, Казахстаном, Узбекистаном. Но понятно, что с Азербайджаном у них отношения сложные. Но почему они хотят наказать Казахстан, когда Казахстан считает их как бы стратегическим партнером, союзником, они вместе ОДКБ, в Шанхайской организации, в Европейском Союзе. То есть после таких заявлений никто не будет дружить с Россией. Хорошо. Михаил Саакашвили, бывший президент Грузии, ты, наверное, видел его заявление, выразил опасения, что с развитием коммуникаций между Азербайджаном и Арменией Грузия может оказаться вне дел. Но если без Грузии Южный Кавказ не очень получается. Ты прав, ты прав. Нет, Грузия все будет существовать как третья страна и будет иметь партнерское отношение. Даже после того, как будет дана эксплуатацию дорога Трампа или Зангезурский коридор, Азербайджан все равно будет использовать дорогу, ведущую через Грузию, Баку, Тбилиси, Карс и трубопроводы. Если Азербайджан не будет использовать, тогда да, можно согласиться с мнением Саакашвили, что Грузия будет вне игры, но это нам не выгодно, скажем так. Но я хотел отметить и другой вопрос. Когда в конце 90-х годов создавался ГУАМ, интересы были общие. Во всех 4 странах были сепаратизм, и все боролись с этим сепаратизмом. И отношения всех 4 стран с Россией были напряженными. А сейчас ситуация немножко иная. Украина имеет противоречия с Грузией, и буквально вчера президент Молдовы Санду, выступая в ПАСЕ, сказал такое предложение, что вот Грузия тоже потеряна, она легла, так грубо говоря, под Россию, и отношения Молдовы и Грузии тоже испорчены. То есть ГУАМ тоже это уже осталось в прошлом, к сожалению. Но Южно-Кавказский союз это реально. Хотя сейчас Грузия имеет напряженные отношения с европейским странами, но уникальная вещь. Где-то 20 лет тому назад, когда во власти был Саакашвили, главным партнером Европейского Союза США на Южном была Грузия. А сейчас наоборот. Европейский Союз и США имеют хорошие отношения с Арменией, с Азербайджаном, чем с Грузией. Но это не постоянно, я думаю, что, наверное, когда-нибудь власть поменяется в Грузии, и другая власть уже будет вести другую внешнюю политику. Окей, друзья, это был очередной выпуск проекта «Эхо Баку», где у нас был сюрприз Илхан Шаиноглу, о котором я совершенно недавно узнал о том, что он выступает по-русски. И очень надеюсь, что регулярно он будет появляться, будем общаться в каком-то формате. Илхан, спасибо огромное, что принял приглашение. Спасибо огромное за интересную беседу. И в конце спасибо огромное за лаконичность на самом деле. И традиционное прощание, мирного неба над головой, крепкого здоровья и удачи. Спасибо, дорогой друг. Да, мы давно не встречались. Я тоже был рад встрече в таком формате и отвечать на твои вопросы. Взаимно, Спасибо. дорогой.